Стучит, гручит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте, старинное гадание. Стучит, гручит, дверь откроет, сердце успокоит. Стучит. Что уже стучит? Ваши боли, вот то, что у вас не получалось, то, из-за чего вы переживали, все завершается и уходит. Да будет так, активируем, принимаем. Стучит, гручит. Что гручит? Все ваши страхи, когда вот снились эти кошмары, когда вы просыпались от того, что мысли эти вот гонялись, все это уходит, завершаем, активируйте, принимайте, стучит, гручит. Дверь откроет, это уже вот-вот случится. Вот, слушайте, опять карта завершения старого, карта, когда вот то, что было больно, то, что болело, чтобы вы научились не осуждать кого-то, когда у кого-то не все так гладко, а, блин, мне что же так было больно, мне тоже так было. И вот тогда мы учимся сочувствию, и вы переходите на другой уровень жизни. Давайте тут достану еще одну карту, дверь откроет. Новое, что-то новое, вы что-то новое откроете, новое получите, либо получите подарок неожиданный, а у кого-то это будет долгожданный подарок, и сердце успокоит. Ой, слушайте, ну и карты в этом раскладе, сердце успокоит. Это у кого-то будет такое легкие отношения, либо встречи для приятностей всяких, либо вечеринка, сердце успокоит. То есть это будет что-то такое вот легкое, приятное времяпрепровождение. Для кого-то эта карта говорит: не поддавайтесь на соблазн. То есть рассчитывайте, действительно ли вы это хотите, действительно ли вам это надо. Не ведитесь на чужие слова и чужую лапшу. И карта Солнца. Карта Солнца — это когда счастье, радость, удовольствие, и все у вас получается. Активируйте, принимайте обнимашки.